сказать, кто не знает, 4 и 5 января в книжных магазинах «Читай город» будут проходить детские утренники. 4 и 5 января в 12 утра здесь, в Тринтауне, в Читай городе, будет два дня подряд. Будут Деда Мороз, будет Снегурочка, будут конкурсы и подарки. Поэтому о, подарочки. Поэтому приходите обязательно с детками, приходите в наш утрень. Еще два утренника. 4 числа у нас будет в торговом центре «Пирамида» в 4 часа вечера. И 5 числа в торговом центре «Район» на Троещине тоже в 4 часа вечера. Поэтому, пожалуйста, приходите, дарите детям праздник. Спасибо. В принципе, наш вечер подошел к концу, все получили подарки. Кто хотел. А сейчас нас еще немножко порадует своим прекрасным творчеством. Кто? Дмитрий Красноухов и Ольга Гора. в Концерт, маленький такой микро-мини-концерт. А потом будет Лед Мороз. Я люблю, я люблю. Я люблю. Да, и подарки вот ждут всех остальных, которые ничего не выиграл сегодня. Да, у нас осталось ровно 5-7 минут. Я буду Що буде? Що ми Ми зараз спробуємо виконати спільну річ, яку ми разом не, ніколи не виконували. Тому, сьогодні сьогодні виконаємо вокаліз. したち。